Если пристрелишь, целься в сердце. Мое он уже разбил. Уходи. Эмма, мне жаль. Убирайся из моей комнаты! Уходи! В море и музыке нету обмана. Молча смотреть, ни слова о главном. Я до сих пор люблю тебя, Бак. И вряд ли перестану. Я люблю тебя. Я разлюбил стихи и романы. Эй, не хочу, чтобы мое горе погубило тебя. Я молчу аккордами. Все говорят, что причины не надо. А ты не боишься, что будет больно? Стефан, давай поговорим об этом, пожалуйста. О чем поговорим? О том, сколькими еще способами ты сможешь разбить мне сердце? Знаешь, почему я готов уйти? Потому что мне дороже твои чувства, чем мои. Я люблю тебя. Я люблю тебя. Я не люблю тебя. Больше нет. Прошу, Баш, не бросай меня. Я не справлюсь без тебя. Ничего не любит. Что это значит? Чтобы я не видал твоих слез. Я оплакала тебя прежнего. Прости, видимо, я проглядел это, пока ты меня проклинал. Я просила тебя уйти со мной. Просила тебя 7 лет назад. Спасибо, что столкнулся со мной тогда в коридоре. Чего ты так себя ведешь? Я так мила с тобой, и я сделаю все для тебя. Это просто глупое ожерелье. Нет, ты единственная глупая вещь, поверхностная и бесполезная. Я знал, что если меня подстрелят, ты вернешься. За то, что счастлива.